Ну здравствуйте, ребятишки, на связи Степаша. Это другой Степаша. Это более чмошный Степаша. Ну и давайте я выскажу свое мнение. Охуеть, в этих очках вообще охуенно видно так все. Сколько грязи, блядь. Писюн болтается, ебать. И вот он вышел, блядь, спустя 2 года. Ожидания и хайп тогда был крайне высоким. Потому что этот мультсериал видели просто все. И все ждали его. И я его посмотрел. И был крайне удивлен тем, что мое мнение о бесконечном поезде были противоречивы. Расскажу почему. А это вам важно, блядь. Мультсериал — это 10 серий по 10 минут. Никак не двигался вперед. Интересно. Можно посмотреть 1-ю серию и 9-ю и 10-ю. Это весь сюжет. Между ними просто набор серий, где Ивангай, какой, блядь, Ивангай, Тюльпана ходит по различным вагонам. Число, которое находится на руке, никак не связано с сюжетом, и оно нахуй там вообще не нужно и не усралось. То есть, если бы его не было, то мы бы ничего и не потеряли. Или я чего-то не понимаю, напишите, пожалуйста, в комментариях. Вы же любите писать эти ебучие комментарии. Да, пожалуйста, напишите, это не оскорбление, это не прищемление прав, это просто к слову. Напишите эти ебучие комментарии. Там все равно ничего нету. В общем, мир мультсериала просто божественно. Он шикарен. Он превосходен. Этот мир. Но сама история такая себе. То есть, ты никак не будешь переживать за главную героиню. А потом узнаешь, что это была финальная серия. И титры. И все. Сюжету я бы поставил 6 из 10. Сюжетной линии, так скажем. Бывало и хуже. Вот, например, если сравнивать несравнимое, то я сравню «Крайний космос». Я сравню «Крайний космос» 1-го сезона именно. Я просто, блядь, ныл каждую 2-ю серию. По истории просто «Крайний космос», или как его зовут, «Космический рубеж», просто 10 из 10. Ты просто понимаешь, да, это классно, это просто эмоционально. А здесь такого нету. Кроме серии, где кошка забрала робота 1-1. И тогда сердце ёкнуло. И думаешь, как же Тюльпана его спасет. Там такие себе эмоции, конечно. Ну, хоть что-то. А если судить в общем, и если вы пропустили мультсериал, то вы ничего не потеряли. Он просто посредственный. Да, его сравнивали типа с Gravity Falls, фак, сука. Ну там ничего такого и нету. Вот. Типа ниша загадочных мультсериалов до сих пор освобождена. И походу после этого мульта ничего не изменилось. Она также освобождена. То есть берите и делайте. Но за миры, которые были придуманы авторами, за это отдельный респект и уважение. До связи. Ну, сука, на получай твой ебаный. До связи.